ночует Бонька. Офигел он вообще. Не заходит домой целое лето. Потихонечку пробираемся на балкон. Это у нас огурцы растут. И хоп, где нет его нигде, да? А тут что у нас? Опа, голова торчит. Кто это у нас здесь? Вот он. Ты чё? Ушел из дома, да? Все, переселился на балкончик. Переселился на балкончик, да, Бонька? Ты на балконе теперь живешь. Вот так он разваливается, места ему мало там. Но он все равно пытается спать как-то. Вот так вот у нас на коробочке спит. Как будто выгнали из дома его. Кот Боня спит себе тут, дай. Ты почему домой не идешь? Ай, Бончака. Бончака. Да, ему не нравится. Не нравится ему, да, что его снимать. Снимает его в пятачок его. Его в пятачок снимается. Да. Вот он лежит тогда. Лежит ему. Пофигу все. Да. Красавчик такой. Здесь у него мухи летают, он их ловит. Домой приходит только поесть. Поест и опять на балкон, да. Мне скажи, больше ничего не надо. Ну да, такой вот он у нас сам по себе. А зима наступит, куда пойдешь ночевать? Вот, к батареечке поближе. Носик. Глазки закрыть, лежит. Вот такой он у нас. Перец. Бончак. А сам поглядывает. Да. Ну ладно, не буду мешать. Спи давай. А я пошел чай пить, как хочешь.